Всем привет, с вами я Владик, и сегодня я вам расскажу самый настоящий костер без модов. Как его сделать? Значит, делается он у нас вот так. Мы, значит, ломаем землю. Тоже ты. Раз. Короче, вокруг блока на 2 блока ломаем мы. Потом вокруг этого по 3 слоя снега. Раз, два, три. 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 Вот так мы ставим. Теперь мы берем и вот так начинаем делать. Так, вот так, вот так и вот так. Теперь мы начинаем ставить стойки для брони. Вот так. Вот. Вот. Теперь мы ломаем вот тут землю. Ставим обычный поршень. Также нам понадобится блок редстоуна. Вот так. Ставим блок. Вот так. Ну, вот такое у нас должно получиться. Теперь делаем вот так. Ломаем сперва поршень. Не забудем это. Не забываем этого, хорошо? Вот так. Иначе у нас нарушится весь механизм. И теперь мы ставим. Также мы должны поставить вот так стойки для брони. Вот тут. И вот тут. И у нас получилось вот такое. Также мы должны поставить низей. Вот. И теперь вы должны сделать вот так. Вот так. Вот так и вот так. Да, теперь вы вот так ставим блок какой-то действующий. Ой, господи. Так. Вот так. Вот так. И вот так. Вот так и вот так. Вот, у нас получилось вот такое. И теперь вы заставляем стекло. Барьер не подействует. Кстати, точно, я вам расскажу секретные блоки. Только это будет какой-то серии. Если вы сильно захочете. И обязательно ставьте лайк, если хотите все скрытые блоки, которые я пока знаю. Потом я новые вам расскажу, если я найду. Также вы теперь черепа и ставил. Декоративные. Вот так и вот так. Теперь мы берем зажиг, и у нас костер готов. Вот такой костер без модов. Так что подписывайтесь на мой канал, друзья. Всем удачи, всем пока. А пока можете понаслаждаться костром.